Участник АТО. Сегодня это звучит патриотично, храбро и по-мужски. Но получить статус участника боевых действий реальному бойцу непросто. Зато чиновнику, имеющему связи, можно повоевать, не выходя из кабинета, и получить после этого статус патриота и защитника родины военнослужащие знают, что я был в АТО, что я выполнял ту задачу, которая была поставлена президентом. Секретные материалы расскажут вам, сколько стоит купить статус участника АТО. Почему чиновники и прокуроры, не побывав на фронте, без проблем получают участника боевых действий, а для реальных военных он остается несбыточной мечтой. Еще пару месяцев назад доброволец батальона АУН с позывным «Немец» прикрывал от снайперских пуль нашу съемочную группу на передовой. Себе не себе полностью сукаду за нацию. Не то есть воин и националист, который э, боится бою, а то есть воин и националист, который рвется в бой. Сегодня мы решаем помочь Юрию на другом фронте. Мы едем в бой с бюрократической машиной. Воюем за статус участника боевых действий. Так что я воюю от 1 вересня, если брать до уваги какие ротации, получается, что я там ездил от, ну и по сегодняшний день. Последние полгода Юрий жил в холодных окопах под круглосуточные залпы снарядов. За это время он повидал все ужасы этой войны. Как и большинство солдат, немец даже не интересовался льготами, которые ему полагаются по закону. И понятия не имеет, с чего нужно начинать. Сдается паспорт потребно, по наявности военный билет потребен, еще потребна доведка от э, самого командира, э, таких как бы батальона, або командира частины, я так и не ориентировался. Начинаем наш эксперимент со сбора документов. Слава Украине! Я хочу отримати учасника бойових дій. Додайте, від якого виду ви проходили службу? Е, дивіться, я воюю в батальйоні ОУН, що знаходиться в пісках та Теваерпорте. Е, це добровольчий батальйон, якщо ви знаєте. Узнав о кількості необхідних документів, які надо предоставити, ми набираємося терпіння, передвкушаючи довгий путь к заветної корочки. Я не скептично до того ставлюся, бо думаю, так. що лишився все-таки живим. Хотів запитати вас, а довго воно робиться взагалі той учасник бойових дій? Чи не довго? Ну, дивіться, тут міжвідомчі комісії, як привезли Міноборони до справи, так? вони їх привозять таким об'ємом і по 500, і більше, так? так. От, воно виноситься на міжвідомчу комісію. Потратив пару недель на сбор всего пакета документов, мы едем их подавать на рассмотрение в государственную службу по делам ветеранов войны и участников АТО. И уже на первом этапе процедуры наталкиваемся на непреодолимую бюрократическую стену. Оказывается, по документам батальон АУН на фронте не воюет. Сейчас вы будете де юре юридичный. Кроме того, Юрий не только не участник боевых действий, а член вооруженного бандитского формирования. Поэтому статус ему не видать, как своих ушей. Полу-бандитское формирование получается по документам. Зброя есть, воюет, воюет, а у них не военные, никто не такие. Их не мают. Ему антитеррористический стандарт дают, чтобы его ему, Я вам говорю, что ему там ничего не дадут гораздо быстрее и проще удается получить этот статус нашим чиновникам. Чтобы не попасть под иллюстрацию или получить льготы, десятки чиновников хлынули получать заветный статус. Первым засветился депутат из Дружковки Дмитрий Сазаненко. Воюет он, правда, не в зоне АТО, а в ресторане. А где вы в эти минуты маете нести службу, как мобилизованный? А що це да я несу службу. Я несу службу. А що такое? Ви зважились на досить благородну справу бути учасником АТО. <into>. Я нічого не хочу дороги. Вмісті з ним що 26 прокурорів Донецької області також без проблем получили учасника бойових дій. Ну, прокурори є юристи. Вони теж дуже добре читають і знають закони. І вони так само. Дуже добре знають цю постанову 413 і Вони якраз побачили цю лазейку з нею і нею скористалися. Вот, і дуже важливо зробити зараз, щоб цією лазейкою не скористалися інші прокурори. Прокурорам і чиновникам получить отримати статус. Тот факт, що постановлення статусі бойових дій приймали на скорую руку в августі 2014 тисячі Кабмін чомусь вирішив, вирішив, що. Статус участника боевых действий может набывать как военнослужащие, так и цивильные особи, что уже неправильно, потому что э, комбатантами є особи, которые с зброєю в руках, берут участие в боевых действиях, то есть военнослужащие. Теперь за этих лазеек в законе получают статус, так и не побывав на фронте, не только чиновники. В погоне за лакомым куском земли под Киевом, который обещают бойцам и другими льготами – Бросились і мошенники. Не чисельні, поодинокі випадки. От нещодавно в Києво-Святошинському районі були. Нами там будемо вважати умовно випадково виявлені такі випадки, коли були це підробні документи. А вот Дмитрий Исаенко, бывший замминистра регионального развития, решил, что может претендовать на этот статус. Я, как заместитель Ройсмана, был отправлен в зону проведения антитеррористической операции, где, собственно говоря, в течение трех месяцев организовывал процесс строительства укреплений. Он якобы не раз бывал в зоне АТО и строил там собственными руками фортификации вдоль линии фронта. Пане Саєнко отримав цей статус за документами правильно, а за совістю абсолютно чесно. Тому що який він учасник бойових дій? Він приїхав, подивився, як криють канали, як заступник міністра будівництва там. 50 кілометрах від фронту. Він, по їх сам не копав, по-друге, це точно не участь у бойових діях. Дмитрій известный как як тайний строїтель сім'ї Его його ім'я раз всплывало в земельных махінаціях. Это он обеспечивал аферу с гостиным двором. А, и, это, а, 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 давай, давай, давай! и именно при нем земли и склады Министерства обороны были фактически бесплатно приватизированы. Правда, списать свои прежние заслуги и не попасть под чистку бывшему чиновнику так и не удалось. Народные депутаты сначала вынудили написать заявление об отказе от статуса участника АТО. А вскоре после скандала на всю страну Исаенко все же уволили. Секретные материалы вместе с автомайдановцем Сергеем Кобой разыскали дворец, в котором живет псевдобоец Исаенко. Размеры и роскошь дома впечатляют. За высоким забором на территории почти целый гектар располагается огромный дворец с бассейном, летним домиком, сауной и даже собственной баскетбольной площадкой. А вот в этом небольшом домике под Киевом едится сразу три семьи. Это у нас тут спальня. Да, это у нас тут фотография. І синочок ваш. Да, так? Так, Він да, поки боїться один окремо, то він з нами. Главу сімейства Юрія Бурова полгода назад призвали на війну. Прийшла повістка, але він пішов сільську раду ну, по справам. Йому говорять, що є повістка. Будеш брати, ні. Ну він каже, що я буду, ховатися, я не буду. Давайте. Пока все это время Юрий воюет в самых горячих точках на Востоке, его родные развернули настоящую войну за кусок земли, который полагается участнику АТО. Но за бесплатную землю надо все-таки заплатить. Там где-то дачный кооператив, там они ему предлагают 6 соток вступить в общество этого кооператива, заплатить 5 тысяч гривен. І кожен там, чи в рік, чи як там, 450 гривень платити за всі услуги. Ну там, як мусору, бюро, ну, такий і Оце йому так дають участок. В з отцом Юрієм ми їдемо посмотрети на этот участок. Їм виділили всього 6 соток землі. Вміста обіщених 25. Він писав, там, я не знаю, на 15 соток, то там відповідь прийшла сільської ради, що йому відказують. Поселок Забирье находится в 30 километрах от Киева. Одна сотка земли здесь стоит около 1000 долларов. Неудивительно, что здесь выстраивается очередь за лакомым куском земли. У нас вообще-то земельных делянок майже нету вообще. Потому что их еще до моей каденции были все розданы. Земельные делянки. Я когда пришел в 2010 году, то их нет. И они были все разданы. Странним способом кусок землі прямо в центрі села нашовся для местного чиновника землю Почему Чому виникло таке питання передачі землі в центрі села для ведення особистого селянського господарства людині, яка не є жителем села і є працівником сільської ради? Я не можу зрозуміти. Сельсовете объясняет, что сельский землеустроитель очень ценный работник. И кроме того, очень много хорошего сделал для их поселка. Человек, который работает тут, и уже очень, я вам хочу сказать, такой много чего сделал для работы. Это не то, что он действительно много сделал для работы. Рик с листопадом нового року. А за які вам такі заслуги дали землю в центрі села? От людям, людям це не подобається. От ті люди, які виступали і казали, що не подобається, депутати, ви спитайте в депутатів, які вирішили на сесії надати мені земельну на ділянку. Для поселка рядовий чиновник важливі, ніж боєць. Тут питання моралі, тут навіть не питання, як вам пояснити, не питання сьогодні, чи це злочинне рішення, чи не злочинне. На как депутаты сегодня можуть розглядати одно питание по земле в той час, когда знаешь, что наши хлопцы не сегодня, а завтра пойдут воевать. Пока отец солдата пытается найти справедливость, те, кто ближе к кормушке, даже не сталкиваются с подобными проблемами по возвращению с войны для защитников родины начнется новая борьба. Им предстоит в каждой инстанции доказать, что воевал, убеждать чиновников и унижаться. И потом, может быть, они получат какие-то льготы. Мы решили воспользоваться лазейкой в законе. Журналистка секретных материалов тоже попробует оформить себе статус участника боевых действий. Ведь наша съемочная группа точно чаще бывала на фронте, чем замминистра Исаенко.